Всем привет! Принесли к нам iPhone 16 Pro Max после китайской зарядки. Он перестал заряжаться. При диагностике мы обнаружили вот такие паники. Здесь указан порт USB-C. То есть он иногда перезагружается, иногда висит на яблоке, на логотипе Apple и не включается. Сейчас продемонстрирую зарядку. То есть она вообще не идет и не пытается. Это iPhone 15 Pro. Вот по нем видно, зарядка идет. На 16 Pro Max не хочет. Единственное, что я заметил, он заряжается на беспроводной зарядке. То есть здесь заряд идет. Ну, соответственно, проблема у нас не в шлейфе. Мы его уже предварительно вскрыли. Подразобрали чуть-чуть. Подкидывали новые шлейфа, которые идут на разъем системный. И, в общем, ничего у нас не поменялось. Также мы сделали небольшую такую проверочку на потребление платы. Так, сейчас, секундочку. Отключаем батарейку. Подключаем наши провода от блока. И здесь видим, у нас при однократном нажатии у нас сразу 250 миллиампер. То есть это уже плохо. Что мы будем делать? Мы сейчас будем вынимать плату. Кстати, чтобы вынять плату, нужно отклеить дисплей. Так как у дисплея... Сейчас отключу. В общем, у дисплея очень коротенький шлейфик, который подключается к плате. И плату просто так достать, то есть, можно, конечно, но если ее обратно ставить, можно сломать коннектор дисплея. Поэтому отклеивается сначала дисплей, потом снимается задняя крышка и вынимается уже аккуратненько плата. Будем снимать защитный экран и менять контроллер ZVIA, который отвечает за системный разъем. Микросхем пока в продаже нет, даже в Китае. Будем снимать с донорской платы, тоже с Китая приехала плата, но это от iPhone 16, обычный 16. Мы его распаяем, достанем микросхему и припаяем в эту плату микросхему. Так, отключаем дисплей. Он нам пока не пригодится. Отключаем. Не, даже не отключаем. Защищаем нашу камеру специальным таким боксом, чтобы нашу камеру не повредить, не испачкать, не заляпать. Отключаем шлейф задней крышки. И начинаем раскручивать верхний динамик. Винты кладем пока в сторону на магнитный коврик, чтобы каждый винтик закручен был обратно в свое тоже место. Винты разные длины. Лучше их не перепутать. Если перепутать, он может вылезти с обратной стороны в ненужном нам месте и сломать что-нибудь другое. Снимаем фейс с камерой фронтальной. Извлекаем. И продолжаем отключать коннекторы основных камер, антенн, кнопки включения, кнопки боковые. И наш шлейф с системным разъемом. Так, вынимаем сим-лоток для того, чтобы у нас плата вышла. И осталось открутить плату.
Так, вроде все. А, не. Еще один. Телефон первый раз вообще 16 Pro Max сделаем с платой, я имею в виду. В основном только делали дисплеи, крышки задние. А сейчас у нас пришел он на пайку. В общем, контроллер заряда находится под вот этой вот защитным экраном. А как я это обнаружил? Обнаружил я по схеме. Вот я могу показать на компьютере схему. Здесь видно, где установлен контроллер заряда, где установлен контроллер питания, где процессор установлен. Как вот я образно покажу. Вот это у нас верхняя часть платы, где находится процессор, и нижняя часть платы, где находится RF-часть. И получается, вот она наша плата. Вот здесь вот коннектор, вот он коннектор. И вот здесь у нас находится контроллер заряда, то есть под вот этой крышечкой. Сейчас я приближу. Вот так он выглядит. Вот это контроллер Type-C получается, выхода. А это сам контроллер заряда. То есть вот этот контроллер сначала определяет провод, кабель нашей зарядки. Потом подает сигнал сюда, и отсюда уже пошел заряд на аккумулятор. И вот эта микросхема, скорее всего, сгорела. Сейчас будем распаивать и диагностировать. Итак, отпаяли мы защитный экран с платой. Так оно выглядит под микроскопом. И здесь у нас тепловизор находится, теплокамера. Пробуем, подаем питание. Нажимаем кнопку. Потребление есть. И видим, у нас греется микросхема. Не то, что я подумал. Греются у нас две микросхемы. Сейчас открою схему. Так, это не то. Да-да. Греется у нас контроллер Type-C и еще одна мелкая микросхема. Так как схемы у нас новые, и китайцы их еще толком не прописали, ни линии, ни названия микросхем, я подразумеваю, что это контроллер быстрой зарядки. А вот это наш известный контроллер Type-C, который стоит установлен на 15 серии, и он работает с парой с вот этой микросхемой EEPROM. То есть, если менять эту микросхему, то у нас не будет работать сенсор, ну, как это было на 15 серии. И нужно будет, скорее всего, распаивать плату и менять вот эту пару, и плюс вот эту маленькую микросхему. Ну, для начала мы попробуем только заменить только одну вот эту микросхему. И попробуем, что у нас из этого выйдет. Ну, естественно, это тоже будем менять. Будем проверять, работает ли у нас сенсор или нет. Также я распаял плату на iPhone 16. Вот так она выглядит внутри. Здесь у нас чуть-чуть по-другому расположено. У нас контроллер заряда внутри платы находится, а контроллер Type-C находится под защитным экраном сверху. То есть в любом случае iPhone 16 по заряду, если паять, нужно будет распаивать что 16 серию, ну точнее что 16 iPhone, что 16 Pro или Pro Max. В общем, поехали. Будем сейчас менять вот эти две микросхемки и посмотрим, что у нас получится. Итак, заменил я контроллер Type-C. Взял я его из донора iPhone 15 Pro. Откладываем, проверяем потребление. И потребление у нас в норме на однократное нажатие. То есть лишнего потребления нету, как было раньше, 200-250. Так, перейдем под теплокамеру, посмотрим, что у нас греется. Подаю питание на плату, нажимаю кнопку включения, и у нас греется только эта мелкая микросхема. В общем, по схеме я посмотрел, линии идут на процессор, и я что нашел? На обычное 16 я нашел эту микросхему возле процессора. Здесь есть три линии. То есть это линии данных, это получается маленькая EEPROM-ка. И похожа она на микросхему ARB.
То есть ее менять вообще нельзя, и она при старте должна чуть-чуть нагреваться. Так что трогать мы ее не будем. Оставим как есть, потребление у нас выровнялось. И сейчас будем проверять, как телефон у нас заряжается или нет. Ну или определяется он компьютером. Подсобрали чуть-чуть телефон. Пробуем запустить, проверить сенсор. Зарядку. Как у нас все будет работать. iPhone 16 что-то долго загружается. По-моему, 15 быстрее загружается. О. Сенсор работает. Проверяем зарядку. Нет. Зарядка у нас не работает. Проверим подключение к ПК. Тоже не того. Ох, что-то определилось. Устройство не опознано. Интересно. Попробуем другой шлейф заряда подключить. Шлейф с системным разъемом. Что у нас будет? Ой. Что у нас будет с новым шлейфом? Заряда как не было, только нету. Подключение ПК. Определился. Так. Ну, соответственно, что мы ожидали? Он определился как iPhone 15 Pro. Потому что мы поставили микросхему с донора с 15 Pro. И теперь надо его прошить через DFU. Сейчас будем пробовать прошивать. И посмотрим наш результат. Все комплектующие я подключил. И получается новый системный разъем, так как старый у нас вышел из строя из-за китайской тоже зарядки. Чуть-чуть отходит. Оп. И как видите, у нас он определяется как iPhone 15 Pro. Сейчас мы его заведем в режим DFU и будем прошивать и смотреть наш результат, что у нас из этого получится. В общем, мне получилось прошить телефон с 15 Pro микросхемой. Поставили от 16 микросхему. Он видится как обычный 16 iPhone. В общем, прошивка не помогает ни с прошивкой, точнее не с потерей данных, ни без потери данных. То есть это бесполезно прошивать. Также хотел показать по поводу нижнего шлейфа. То, что у нас не определялся компьютером. Подразобрал чуть-чуть iPhone. Вот здесь видно на фотке два фильтра. То есть они сгоревшие, подгоревшие. На фото видно. Мы их убрали, заменили на перемычки. 4 перемычки поставили. И теперь у нас он определяется компьютером. Итак, пока мы пытались прошивать телефон, у нас ничего не получилось. Пришлось подождать недельку, когда приедут с Китая новые платы 16 серии. То есть это донорские платы, уже есть какие-то спиленные, распаянные. То есть уже китайцы подготовили под свап. Распаяли 16, 16 Pro, 16 Pro Max. Здесь, кстати, уже даже вырезали отверстие под нашу микросхему RB. Здесь видно, да? Сейчас где-то тут было еще хорошо, прям видно было дырочку. Отверстие, извините. Вот, здесь прям хорошо видненько. RB-шку. Ну, то есть при свайпе что мы делаем? Мы делаем Wi-Fi, точнее процессор, ARB и NAND. Ну и Wi-Fi тоже. То есть китайцы подготовили. Что мы будем делать? Вот есть уже спаянные платы.
Надо их распаивать, снимать надо. Снимать процессора. Мы возьмем донорскую плату 16 Pro Max. И будем снимать оттуда контроллер Type-C. Ставить на наш телефон. Попробуем, что у нас с этого выйдет. Будет заряжаться, не будет. Будет определяться, не будет. И будем от этого отталкиваться. Стоит нам распаивать плату, либо нет. Сняли мы микросхему с донорской платы. Контроллер Type-C. EPROM-ку мы не трогали. Оставили родную. Донорская плата 16 Pro Max. Телефон у нас 16 Pro Max. Получилось его прошить, активировать. На данный момент он заряжается как положено. 15 вольт. Кстати, 16 серия уже на 15 вольтах заряжается. 15 заряжалась на 9. То есть все у нас хорошо. Микросхемы подходят только от той же модели, которая у вас сломалась. С 15 серии можно не тулить. Ничего у вас не получится. Сейчас проверим еще пока. Компьютером определяется. В общем, ремонт завершен. С небольшим экспериментом по микросхемам. Осталось все собрать, поменять проклейку пылевлагозащитную и отправлять клиенту почтой. Итак, подведем итоги. Нельзя пользоваться китайскими зарядками, нельзя пользоваться зарядкой в автомобиле при запуске автомобиля. Генератор выдает очень много вольт и может спалить и шлейф, и контроль заряда, и еще какие-то микросхемы. Также мы принимаем устройство почтой, после ремонта отправляем вам обратно. И хотел бы добавить, что мы занимаемся еще обучением пайки, обучением переклейки. Наши все ссылки будут указаны под видео. Все, всем пока.